Блядь! Ёб твою мать, в дуру-то, блядь, а! Меньше. Потом я дошел, становился шире, предлагая укорс другим пассажирам. И как ангелок, осталась пылинка, я привет передал всем пилотам в кабинку. Надо только прийти. Неуважуха. Вот, а нифига, смотри. The fishing is great in the middle of downtown LA. You would have thunk that. And if you go, you have a chance at a 50-pounder. The California Ghetto Carping Club is... Jesus fucking Christ. Åka in ner.